Всем привет! И вы на канале Маленькая Принцесса. И со мной сегодня моя сестренка. Как тебя зовут? Софа. И моя мама. Моя Миема. И сегодня мы распакуем коробку с двумя слаймами от My Slime. Ножнички. Пищи. Так, я тут где-то видела то, что надо так открыть. Папочка. Ой! Ух, То есть ты заказала слаймы на сайте My на Slime? ухо ей заглохло. Да, так громко. А ничего, то, что я это... Ничего. Мне очень нравится это делать. То есть их делают в ухе. Я так его хочу открыть. В У меня башке. жалко его Башки. открыть. Он все Давай. залипнул. Он все залипнул, да? Все, коробка уже так-то открыта. Пупырышки. Я сегодня... Покажи. Мама! Конфеты подарочек. Чарио! Ой, О, борокс! Классно! Тут еще, короче, знаете, Давай какой не потрогаем. тут от My Slime, а тут конфетка Чарио и Я ее леденец. съем. Ты ее И съешь, борокс. да. Борокс. Что такое борокс? Это от Барата. Да сейчас я съем. Это потом надо добавить, когда ты откроешь, что ли? Нет, это как если он придет из-за погодных Вот. условиях не очень. А, ну вдруг у нас придет не очень. Да, ну Какие конфеты? я думала, это Мама, я слайм хотела будет это съесть. прямо розовый. Наконец-то прямо розовый. Это классно. Такие клевые, баночки еще, да? О, Еще офигеть! большие. Тут так фрукты, смотрите, вот прям так фрукты летают. Классно вообще. А это был клер слайм, а это Попах сварим. нет. Это Пищество. бафр, ну что-то такое слайм, короче. Я Я все никогда забыла. его не Тут даже есть видела. инструкция. Правила игры со слаймом. Да мне Мой руки до и после игры. Всегда плотно закрывай слайм, иначе он может засохнуть. Не оставляйте слайм на солнце и возле других источников тепла. Инструкция по восстановлению слайма. Слайм липнет. Добавь в него активатор, порошок, идущий в комплекте, раствори в 100 граммах воды. Слайм стал твердым, разомни его под потоком теплой воды. Я знаю, мне это не интересно. Порошочек. О, Дайте какой мне его. классный. Софа, что он тебе прилипает? У тебя руки горячие. О, Не трогай, Какой пока он тебе классный. липнет. какой класс. Он такой большой, смотрите, он как классно У тебя растет. ручки прилипли, Софа. Он вообще... Сопля. Фу, как Софелька, покажи Вы его. слышали этот звук? Он настолько классный. Ребят, это просто, это жесть. Дай нам потрогать его. Сопля. Или его надо сначала размять. Держите. Он настолько прозрачный, смотрите. На, Софа. Он просто... Но он липнет. Он какой-то... Он к вам липнет из-за того, что у вас руки. Ничего, у меня нормальные руки. Дай потрогаю. Горячие. У меня холодные руки. Потрогай мои руки. Да, у тебя холодные руки. Так что аккуратно. Такой классный, там всякие штучки, да? Это Ай, фруктики. Вообще класс. Давай другой открывай. Подождите. Я с этим еще не играла. Ладно. Этого мы оценили. У него из 5 баллов 10. Давайте мне. Софа улипла. Ужасно. Это какашка какая. Видите, как какаська, что ли? Прилипает, потому что О. надо тщательнее, наверное. Сопля. Опять а вы Софелька у видели, тебя. что там? Эй. Потому что там Видишь, блоши как всякие. О, Еще у нас будет покупной Это слайм. Он безумно. недорогой.
Он, наверное, рублей 40 стоит. Это он у тебя где-то тут ты его купила, да? Да. На, он еще тут остатки у меня. Да блин. Так. Я Ну, только я его Да не люблю. сейчас съем это. Давай, ты съешь эту конфетку. Да. Ну, А теперь баттерс. О, почему это так сделал? А в нем сердечки. покажи. Ой, Сердечки. какие классные. Офигеть, у него такая текстура Покажи. классная. Мама, погладь. Офигеть. Соф, Давай, подожди, не она трогай вытащит. пока. Давай, Милена вытащит, и потом тебе даст. А то он, видишь, какой он противный. Это вы противный. Фу. Мама, Он пахнет понюхай. классно. Фу. Знаешь, как этот Ванильный. слайм называется? Пинки Пай. Экипай. А тот как называется? А тот этот, не помню, вода вроде какая. Вода. О, класс! Что там торчит? Так сердечко. Это что-то мне не нравится, как он вылазит. Или тот также вылазил. Нет. А, я выпью. Ну, Соф, не трогай. Наверное, в него порошочек надо, Милен. А, тут с водой надо еще, Да. чтобы разбавить. Мама, у нас-то есть вода. Да, но это надо вот порошочек там в воде. Что я там читала ведь? Как восстановить. Я знаю, ну как. Не читайте. Мам, Ну, нюхни это прочитали. слайм. Ух ты. Ну, он пахнет. Давайте уже другое делать. Давай вот другое. Все, как делать. достали? Я уже... Ну, вкусно он так пахнет. Короче, я его достать не могу. Конфетами, Вот да. он. Тут так много осталось. Может, ты попытаешься? Соф, ты чё? Он же к тебе липнет, капец как! Мама, я хочу долго. Сейчас она даст тебе, сейчас она его разомнет Надо и потом- даст. Нет, я это даже вот не буду Стоп, вытаскивать. Это очень неприятно. Это вам приятно. Ой, у Софы опять. О, Все классно. поприлипало к рукам. Смотрите, как он прикольно тянется. Сейчас мы уберем, Софик. Не Сейчас переживай. послушайте этот божественный звук. Хрустит. Это не хрустит, он кликает. Это он тянется. Помогу? Софа, ты чё прям рядом с волосами? А теперь, как он Ты чё, классно да ты будет чё? размазывается. Ты чё? Офигеть, он классно Слаймом размазывается. не влезть в конфетку. Давай так аккуратно. Это А то божественно. слайма наедимся. Офигеть. Оп. Ели конфетку. Он очень классный. А я тебя. А я не хочу. Папа попробовал конфет. Я потом съем. Нет, Лен, слайм. Оставлю. Смотрите, как этот пузырь. Прям классно. Мне нравится. Такая фирменная упаковка моей слайма. Но почему-то он вот такой вот Потому что он из-за погодных условий. из-за погодных условий. Надо его мешать. Да? Дай-ка нам потрогать-то что-нибудь. Жадину. Это мои слайм. Это мой слайм. Да Мне блин, почему сильнее. они к вам так... Мне вот так сильнее его просто. И он не будет так липнуть к тебе. Почему вы Из руки смотрите? в руку. Вот он уже так не липнет. Вот так-то он сам по себе какой-то не очень. Это вы. Его надо там вот этим порошочком. Большая, Пахнет сладкая. он классно. Ой, Софа. Как-то у вас так странно получается с ним играть. Смотрите, как он классно стекает. Фу. Давай показывай свой ерундовский, который ты купила за 40 рублей. Я его не покупаю. Тебе подарили? Да. Тебе подарили? Он может еще лучше, чем мы эти. Пепе. Нет. Ну-ка, маленький. Но он, наверное, точно так к рукам не липнет. Какашки. Он не тянется, ничего не делает. Только прикольно это кликает. Мне нравится, когда кликают они. Потому что они не липнут, да? Да. Но этот Дай прикольно. вот нам свой за 40 рублей. Давай мы его откроем. А ты этот мне. Он хоть к нам так липнуть не будет. Давайте мне слайм. Давай мы этот отдадим, а за 40 рублей сейчас с тобой откроем, посмотрим. Это недорого. Чё вы? Вот. Вот. Давай. Какой у нас. Тик-тирик.
От него Обычный уже- слайм. Откроем, Софа. Оп, какой. Так, это остатки былой роскоши. Давайте он достанем. не липнет. Да, этот вот не такой вот, не липучий. Да. Какой тебе больше всего понравился, Софа? Этот самый приятный, мне да? понравился все, кроме этого. Смотрите, это сердечко. Это макушка. Если вам, Это его видно, голова. Да, травка, если вам да? его видно, поставьте лайк. Таина, поставьте кака. Пузырик. Надо большой стол, чтобы он его надуть. Или коробку сделать. Ну, этот самый классный, да? Нет, этот самый не очень. Потому что он не липнет. Вам это самое главное. Это мой. Вы видели? Если вот вам это было видно, это вообще, это надо было запечатлеть мое выражение лица. Он пахнет прикольно. Ой. Мама, что у меня? Мама. Он не тянется? Ты посильнее помни его. Мне нравится, который... Ломаться начал? Давай я попробую. Потому что его надо медленно. Он прям огромный. Вот такой Он вот. похож на жвачку, Я тоже. да? Да и он похож на Я жвачку. сегодня уже просто Ой, такую мама. А жвачку. он взяла. похож на лизуна, Он похож на это. На вот этот вот слайм, как только был зелёный. в моем детстве. Просто он от Такие мороза. нам пришли. Вот такие вот слаймики. Чудо. Знаете, на камере это такие вот выражения лица наши не передаются. Бух-бух. Это просто Чепуха. божественно. Ботая, так где? Вот этот слайм новинка. Мама пальчик, Этот мама слайм пальчик, уже старый. где ты? Ботая, Но он трендовый там. Папа пальчик, где ты? Ботая, так дела. Смотрите, божественный момент. Нет, Софа, это розочка! Ботая, так дела. Он хрустит. Вот этот вот, да? Это не хрущение. А что это? Это попанье. Помпайня. Смотрите. Красиво? Попаня. Мама, ты попиня. Ботая, так Моя первая дела. розочка. Смотрите, как она прикольная. Ботая, Обожаю. так дела. Ну все, давайте подводить итоги. Так, Кому что понравилось. мне Мне понравились... понравилось это. Мне понравился за 40 рублей слайм. Недорогой, нужный слайм, да? Это я забираю себе. Хорошо. Ладно, забирай. Я буду этими целый день мять. Я этими. Я Уроки. ее комнату возьму, свою комнату. Хорошо. Только он есть. Сейчас надо А сделать... тебе, Милена? Мне понравились эти два. Мама, у тебя еще тут остаточка. Сейчас я попробую надуть огромный пузырь. Мама, что будет? О, посмотри. Класс. Давай еще вас. Софа его хочет лопнуть. Я тоже. Давай еще вас. Сейчас она... Я уже привыкла к дешевым слаймам, которые надо вот так вот плюшить, чтобы у них получился... Из них получился... О, Давай еще вас не ем. Если забивай себе, не дам тебе это. Так. Кстати, он какой-то, я не знаю, он или на прозрачной основе, или нет. Мне кажется, он на прозрачной. меня чуть пугает вот этот слайм, потому что он огромный. Мне кажется, что он попадет в ваши волосы, и вам придется все состричь. Ну ничего, если на концы-то попадет. Опа. Нет, не получилось. Дай еще вас. Дай ей лопнуть. Ладно, сейчас я вот Какой большой большой. надо его попробовать прям растянуть, так растянуть. Да почему мне не получается их растягивать? Голову попала. Меня на голову побила.
Давайте уже. Все, ладно, давайте. Решающий. Опа! Мама, пойдем. Все, давайте прощаться. А я... А ты будешь в слайме сидеть. Всем удачи. Так, Мне щас. понравился этот спа. Нет. Так, давайте, тебе вам какой Понравился понравился? это с вами. Мне понравился вот это тот есть. прозрачный. Мне не это. Мне понравились Мне вот этот эти два. понравился. А Вот тот это- Это понравился. мы забиваем. Этот нет. мы забираем. А эти оба останутся у меня. Все, Да. давайте. Всем Всем удачи и всем